Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Сегодня у нас готов еще один камин Chester Lux. Популярный камин. Это камин-бар с дверками. Можно использовать как тумбу для телевизора. Классический стиль. Без лишних рюшечек, завитушечек. Достаточно строгий. По бокам имеются открывающиеся дверки. Сверху большая открытая полка. Внутри дверок имеются полочки. Дверки с доводчиком. То есть толкнули, закрывается сама. В данном случае цвет — это натуральный дубовый шпон в цвете слоновая кость и с ореховой патиной. То есть в прожилочке дерева затерта ореховая патина, которая красиво подчеркивает структуру дерева. Размеры данного камина: ширина 1,60 м, высота 85 сантиметров и глубина 45 сантиметров. На нашем сайте вы найдете несколько вариантов по размерам. Там есть и 1,80 м, и разные варианты по очагам. И сверху может быть выдвижной ящик. То есть на ваше усмотрение сделаем любой вариант. Цвета также мы делаем любые. Здесь установлен сейчас очаг, один из самых современных на данное время. 26 дюймов ширина его. Очень красивые дровишки, реалистичные. Красиво вьется пламя. Есть такой вот пультик. Хороший звук дров потрескивающих. Редко у каких каминов бывает прям хороший звук. Здесь он действительно напоминает потрескивание, а не жаренье рыбы. Естественно, регулируется яркость. Здесь у нас много солнца в окошке светит, но пламя достаточно яркое, его не засвечивает. Вечерком смотрится совсем хорошо. В данном очаге можно регулировать даже скорость огня. Вот, пошло быстрее гореть, медленнее гореть. Настраивайте под свое настроение. Кому понравился данный камин, звоните, пишите, сделаем вам такой же, либо в другом размере, либо в другом цвете, либо с другим очагом. По ссылочке в описании перейдете на наш сайт, и там все можно посмотреть, все эти разные варианты. Не забудьте подписаться на канал, не забудьте поставить лайк. Всего вам доброго.